Так, и сразу наметим камушки. Черный в разбеле. Можно плюс синий. Камни раздаем стайками. Созвездиями. И, наконец, ракушка. Ее мы несколько отодвинем от края. Я взял кадмий красный и охру. Тень отброшена синего цвета. Саму ракушку чуть-чуть отодвинул туда, от нас. Черный с синим. Больше красного в замесе с охрой. Черный с синим опять. Немножко синий с розовым.
цвет песка подложим. Мы его знаем. Это синенько с розовинкой. Даже не синенько, а небесно-голубая с розовинкой. Синий с кадмием красным. На камнях блики. Так, эти камни у нас не на месте оказались. За счет белил и розового убираю. Ну и, конечно же, это небесный голубой. Охра с краснотой в качестве рефлекса от ракушки на песок. Каменюкочка. Песок уже рыхленько укладываем. Может быть, даже большей кистью. Это розовый и небесно-голубая.
вот такая рыхлятина. Будет намекать на множество песка. Чуть охрочки сюда, вот этой части. Охрочка дает сразу эффект солнечности, рыжесть света. Ага.